Медсестра кабинета лечебной физкультуры Маргарита Шкребень с порога угадывает диагнозы. За почти 10 лет работы глаз наметан. У этого пациента проблемы с позвоночником, а здесь нужно бы поработать с коленными суставами. Если движение – это жизнь, то именно Маргарита Равильевна покажет нужное направление и как эти движения к жизни выполнять правильно. Начнем с того, что лечебная физкультура все-таки она отличается от физкультуры, которая была у нас с вами в школе. Да? Отличается тем, что немножечко анатомические данные, да, медицинские какие-то показания, противопоказания при каждом заболевании, они все-таки есть. То есть каждый пациент у нас по-своему индивидуален, с каждым я стараюсь поработать. Нелли Алексеевна пришла в кабинет лечебной физкультуры после остроскольчатого перелома кисти. Заново владеть своей рукой, например, распрямлять ладонь или сжимать ее в кулак, она смогла лишь после 3 месяцев упорных индивидуальных тренировок. Ведь в одной только ладони ей нужно было прокачать не менее 10 мышц. Вот у нас 639 мышц на скелете человека, то есть... Начнем с того, что мышцы должны быть везде хорошо развиты. Если плохая мышечная система, плохой мышечный корсет, отсюда плохое кровообращение, плохое питание, да, тех же суставчиков. Хирурги наши молодцы, они все делают, да, вот люди ломаются, травмируются, да, потом отправляют ко мне. Ну, к сожалению, кто-то доходит, кто-то не доходит. Надо всем прийти ко мне. То есть я научу, покажу упражнения, какие правильно выполнять на данном этапе реабилитации. И, соответственно, уже проблем не будет со здоровьем. Пациентов с застарелыми травмами реабилитировать сложнее, говорит специалист. Зато те, кто дошел до кабинета ЛФК вовремя, видят свое преображение даже после стандартных 2 недель занятий. Сотрудница 22-го цеха ВСМПО Юлия Плотникова пришла в зал из-за проблем со спиной, а к концу занятий гордится своей новой осанкой. На данный момент я пока сижу по уходу за ребенком дома. Проблемы со здоровьем привели сюда. Беспокоит спина, занятия. После них легче. Нет такой усталости в спине и легче. Ну и настроение. И настроение, соответственно, после занятий. Достаточно 30 минут в день, чтобы мышцы стали сильные. То есть даже, да, вот группа, которая вчера у нас начала заниматься и которая уже заканчивает, то есть уже результат виден. Так ведь? Да. То есть уже статика, она более долго выдерживается, уже напряжение хорошее, да, хороший мышечный тонус, и человек научился расслабляться, что немаловажно в нашей жизни. Но расслабляться все же не стоит, ведь мышцы начинают стареть уже в 20 лет. Поддерживать их в тонусе можно, не вставая с рабочего места. Если не лениться, то вот такой небольшой комплекс избавит вас от проблем с позвоночником. Начнем с шейного отдела. Хороший вдох через нос. Руки через стороны. И на выдохе подтягиваем подбородочек к себе. Локоточки выводим вперед. Не слышно? Вперед. И хороший длинный выдох. То есть мы с вами удлинили заднюю поверхность шеи, сняли напряжение с шейного отдела. Можно выполнить также кошечку, сидя на стульчике. Раскрываем все лопаточки, сводим. Если небольшой хруст чувствуете, ничего страшного. Если один раз прохрустело, нормально. Если все время, значит, как мне надо. Вдох. И на выдохе спинка кругленькая. Локти не сгибаем, коленочки обнимаем. И чувствуем, как верхний грудной отдел подтягивается в потолок. Опять на выдохе. Хорошо. Следующее движение для поясничного отдела позвоночника. Оно не всем показано. У кого сколиоза, нежелательно его выполнять. Что делаем? Правая рука на спинке стульчика, левая за правое бедро. Смотрим вперед, вдох. И на выдохе скруточка вправо. Смотрим в правую сторону. И немножечко можем добавить себе скруточку за счет, да, ладони в спинку стульчика. И также в другую сторону. Тоже на выдохе. Вдох. Выдох. И стараемся длинный выдох выполнить, выдохнуть углекислый газ. По словам Маргариты Шкребень, одни из самых желанных клиентов в ее кабинете – это дети и будущие мамочки. К сожалению, они обращаются к лечебной физкультуре все реже. Но вовремя исправить плоскостопие у ребенка значит избавить его от массы проблем со здоровьем во взрослой жизни. Конечно, лень вперед нас родилась, да, лень – это врожденный порок, да, то есть с этим надо бороться, надо прийти, заставить себя, и все будет хорошо, вы сами почувствуете. И уже заниматься всей семьей. К активной жизни Маргарита Равильевна возвращает и надорвавшихся огородников, и салдинцев, перенесших сложнейшие операции. У иных реабилитация занимает несколько месяцев, но зато при выходе из кабинета они забывают про свои трости и костыли.
Вот они приходят ко мне с палочками, да, потом уходят, и палочки остаются. То есть, наверное, уже бы там комната бы собралась этих палочек. Если позвоночник хрустит и колени ноют, знайте, это не к дождю, а к тому, что пора заняться своим здоровьем. Направление в кабинет лечебной физкультуры можно получить у лечащего врача. Занятия в группах бесплатны. Вносить плату придется только в том случае, если вы желаете заниматься с тренером индивидуально.